Доброго вам здоровья, уважаемые любители рок-музыки! Под влиянием критических замечаний по поводу того, что я в любое время суток говорю вам «доброе утро», я решил немного подразнообразить свои приветствия. Поэтому сегодня желаю всем вам, да и себе в том числе, добрейшего здоровья. Ведь здоровья, говорят, много не бывает. Хотя среди алкоголиков, наркоманов и тунеядцев в Советском Союзе была популярна и другая поговорка. Кто не курит и не пьет, тот здоровеньким помрет. Ну вы все наверняка слышали эту поговорку. Даже те, кто при Советском Союзе еще и не жил. А некоторые вообще сделали ее своим жизненным кредо. Но на самом деле я хочу поговорить не об этом. Хотя не скрою, это одна из любимейших тем моего творчества. Про то, как люди спускают свою жизнь в унитаз. Причем делают это весело, с азартом и большим энтузиазмом. Нет, поговорить сегодня я хочу о другом. Я с утра подумал, а чего это я забываю рассказывать детские стихи? Ведь среди наших подписчиков наверняка есть дети. А если детских детей нет, то взрослых детей, то есть взрослых инфантилов, здесь уж точно хватает, которые очень любят писать мне всякие саркастические послания про то, что я сошел с ума и что я сочиняю плохие стихи и песни. Думаю, что я несправедливо обхожу своим вниманием этих взрослых недорослей в своем творчестве. Поэтому буду исправляться и начну периодически зачитывать детские стихи. Вот сегодня хочу представить великовозрастным деткам стихотворение, которое так и называется – «Послушай, мальчик, не спеши. Послушай, мальчик, не спеши. Еще успеешь стать большим. Еще успеешь в этот рай. Лучше в песочнице играй. Успеешь вдоволь побухать. Тебе не будет здесь преград. Еще пропьешь свои мозги. Да и зачем тебе они? В цель жизни превратишь кровать, чтоб с кем попало переспать. Поэтому не сомневайтесь, сэр, всегда вас ждет вендиспансер. И поиграть с судьбою ты успеешь аж до тошноты. В рулетку, в карты, в два ствола, когда все спустишь догола. Ты стать так хочешь большим и взрослым, и умных дядек пополнить рать. Не заработай только цирроза, когда начнешь ты вовсю бухать. И когда станешь ты бодро нюхать, смотри, склероза не получи. А то не вспомнишь, кому ты нужен и почему вокруг врачи. Еще успеешь полюбить, жениться будешь вовсю прыть. Судьба научит изменять, рога носить, жене подстать. Друзей найдешь ты, как гранит, научишься им спину бить. Шанс не упустят и они ударить в спину. Сэ-ля-ви! Успеешь бизнесменом стать. Поймешь, зачем им психиатр, когда узнаешь, как стоят суды за рейдерский захват. Поэтому ты не спеши в этот чудесный взрослый мир. Ты наиграйся лучше всласть, еще успеешь все проклясть. Ты стать так хочешь большим и взрослым, и умных дядек пополнить рать. Не заработай только цирроза, когда начнешь ты вовсю бухать. И когда станешь ты бодро нюхать, смотри, склероза не получи. А то не вспомнишь, кому ты нужен и почему вокруг врачи. Вот видите, уважаемые любители рок-музыки, я начал исправляться. И отныне часть своего творчества обязательно буду посвящать деткам. Я имею в виду великовозрастным деткам, те, которые взрослые инфантилы. Да чего тянуть кота за хвост? Вот в следующую поэтическую встречу сразу и продолжу. Может быть, даже запущу целый цикл стихотворений для взрослых недорослей. По-моему, это очень интересная идея. Более того, попробую совместить свою любимую тему про спуск жизни в унитаз с детской подачей. Будет этакая детская неожиданность для взрослых ребятишек. Понимаю, что какому-нибудь престарелому ребенку будет горько и больно слушать такие стихи. Но зато, может быть, кого-то, кто только недавно начал мочи испускать свою жизнь, эти вирши вдруг да и остановят, прежде чем он кнопку слива не нажал или за цепочку не дернул. Ну а чем черт не шутит? Всякое бывает.
Поэтому, уважаемые любители рок-музыки, до скорых встреч в эфире. Ждите детско-взрослые стихи про спуск жизни в унитаз. Всем пока. С огромным приветом ко всем взрослым деткам Волощук СД. О существенном и важном, существенном и важном, позабыл о суете, доктор Волощук СД. С вами говорит стихами, существенном и важном, доктор Волощук СД.